обернулся он к Бося. Пустил я стрелу, подошел поближе, а оказался совсем не лось, а обгорел и пень. Много бед приносит камбалай злой болотный дух. То путает тропы зверей, то своим страшным криком отпугивает зверей. Давно устали охотники от проделок злого болотного духа. Но они слышали, что однажды умного и сильного отца родился сын. Он добудет стрелку с огненным наконечником и победит камбалай. А наш сыночек маленький, лучик солнца Айи. Быстро речка придет, и сыночек подрастет, станет сильным и смелым охотником. Быстро времечко идет, наш сынок растет. Сделаю я сынку лук. Не успел еще на ноги встать, а уже к отцовскому луку потянулся. Да лук-то велик, и тетива тугая. На, сынок, учись метко стрелять. Но помни, стрела твоя не должна задеть ничего живого на земле, ни птиц, ни зверей. Вот тебе берестяная маска камбалэна. Научись ему попадать прямо в глаз. Кто знает, может, вся мы тот юноша, который добудет стрелу с огненным наконечником. Может, он победит злого болотного духа и освободит нас. Учись, сынок, метко стрелять, а нам пора в лес охотиться и рыбачить. Да и где он родился? Почему я не видел? Найти, погубить мальчишку, пока не вырос. А, вот он и есть тот юноша. Отца матери нет дома? Веду-ка я мальчишку на сиденье голодных гор. Превращусь-ка я в птицу. Я отведу тебя домой.
Батька мир. Сыночек! Мой сыночек маленький, лучик солнца аленький, через темненький лесок подай маме голосок. Нет твоего сына в этой стороне. Сын, Семын, где ты? Берег бережок, не проходил ли мой сынок? Нет, не видела я здесь твоего сына. А может он там, за рекой, через быструю речь, подай маме рученьку. Не отросли еще крылья у сына твоего, как он попадет за реку, не побывав на этом берегу. Нет его здесь, нет его и за рекой. Семын, сынок, где ты? Освободил нас от злого болотного духа.